помнишь, ты мне деньги должен за телефон, что у меня мусора забрать. Получили по заслугам, ребятки. Надеюсь, что все остались там. А где В ты побачив? А вот Смотрите, друзья, вот здесь было Рубилово, вот покромсанные танки. Ну и вот же ж это. Где она? Видно вам, вешка пресловутая. Вагина. Смотрите, пацаки, мы ехали по трассе, вот здесь случайно абсолютно увидели кучу разваленной техники. Вот там танки, расфигаченные полностью, вот эти беттеры. И вот эта пресловутая вешка, ебучая, которая приехала к нам, чисто, блядь, освободители, чтобы приехали чисто получить Фу, пошла нахуй. Эти вафлисты подползли почти под самый Киев. Все эти бои мы хорошо слышали своими ушами и больше месяца наблюдали вспышки огня на горизонте. Про прилеты ракет в Киев я вообще молчу. Только по официальной информации в Киеве было уничтожено или повреждено ракетными ударами более 100 домов. За эти 1,5 месяца войны Збройні силы Украины уничтожили уже более 20 тысяч російських свинособак. Вот для чего они сюда ехали? От кого нас здесь защищать? Мы жили прекрасно, все было хорошо. Какие нацики? Ох и додики. У нас президент русскоязычный еврей, половина Киева говорит на русском. И никогда никаких проблем с этим не было. У этих орков мозги проплавлены сильнее, чем это железо. Посмотрите, как выгорело, полностью проплавило железо, какие-то проводочки здесь лежат. Здесь куча всякой всячины валяется, вот это от патронов приколюха, видите? Вот гляньте, будет вам видно, оторвало полностью дуло танка, где оно? Вот. И пошло, поехало. Вот кабина расплавленная полностью в нулину. Я не знаю, где был водитель вражеский, но походу он испепелился полностью, испарился. Какой силы удар был и чем этот джавелин или что ебало, что выгорело полностью, вся внутрянка прожгло целиком, металл проплавило, что я не знаю, если там были люди, то нема даже остатков их не осталось. Здесь в окрестностях стоит около, до 10 единиц техники, танки, БТРы, и все уничтоженные просто в нулину. Пацаки, кто разбирается, напишите. Это походу какой-то элемент одежды вражеский. Вот была его сумка, такая типа защелка армейская специальная. Сейчас глянем, что она, параша, несла там. Все, сумка пустая, вот она пробита насквозь. И вот этот типа шарфик, шапка-шарфик. Ну так, если присмотреться, много одежды валяются, какие-то оторванные ошметки, просто неузнаваемые. Вот чья-то сумочка была тоже, видите? Вот тоже неведомый элемент танка. Дуло вбило полностью под землю, зафигачило ударом. Кстати, вот эти гильзы железные, они тяжелые, видите, они прямо в патронташе. Магазин, вот оно здесь все взорвалось. Судя по всему, снаряды просто разорвались. Танк по запчастям можно собрать. Разлетелась куча во все стороны запчастей, шестеренок. Вот это всякая всячина, все. Поплавила температура гильзы вообще до неузнаваемости. Как будто просто пластик пожевал. Вообще какого-то огромного калибра пули тут лежат. Це хвостовик, походу. Хвост от ракеты? Капец, это жестко. Смотрите, пацаны, какая толщина металла, толще пальца, почти 2 сантиметра. И он разошелся, как бумажный лист. Откололся вообще за милую душу. 1 секунда, и все распахнулось. Расфигачило конкретно. Мобилка какая-то лежит, Redmi. Это они же крали у местного населения, бо их всех без мобильных телефонов запускали. Вот сгорел пассажир вместе с краденой мобилкой Redmi. И даже противогаз не помог. Военная форма орка расплавилась вместе с хозяином костюмчика. Вот остатки. Опа, ватника стеганого. Ватничек, россиянский ватничек.
И очень дико осознавать, что вся эта мясорубка – это просто тухлая, беспонтовая амбиция одного дырявого петуха и горстки обезьян, которые танцуют под его дудку. Ну и, конечно же, тысячи солдат, которые клипают глазами и не понимают, ради чего они тут сгорают в этих танках. Сумочка, а в сумочке лежала шапочка. О, балаклава, чтоб бурятская морда не подмерзала в Киевской области. Но она не то что замерзла, она вообще испарилась. Вот осталась гардероба. Ноги нема, хозяина костюма нема. Штаны и курточка приплыли. Мы заезжаем в Бучу. Это городок в области, прямо под Киевом. У меня здесь живет много товарищей, в том числе некоторые участники канала, которых я сейчас не буду называть. К счастью, всем моим знакомым чудом удалось выйти из Бучи. Многие это делали под пулями, в самый последний момент. Некоторые из них теперь остались без дома. Все, что происходило в Буче, и многое из того, что мы увидели сами, я не могу здесь показывать по соображениям цензуры. Если вдруг кто из вас еще не в курсе, просто загуглите «Буча» и посмотрите картинки. Также можете написать в гугле «Резня в Буче», и вы увидите все зверства, которые творили россиянские свинособаки в этом зеленом пригороде Киева. Смотрите, и патроны здесь остались, куча снарядов, железки разорванные. И даже вражеская буква В. Кто не выкупал, В это значит беру в рот. Смотрите, какой красивый котик на помойке стоит. Это породистый. Сразу вижу. Котик. Ты чей? Кис-кис-кис-кис. Это домашние коты, 100% домашние коты, которые... Котик, ты домашний? Ну по тебе же видно, что ты не уличный. Кушать шукают. Тут находились все время? Да. Вон в том подземелье, под форой. Вы прятались в подвале? Да. Дело в том, что когда началось все это самое, 24 февраля Да. началось. Ну, да, самое, я как раз вышел к форе, к магазину к этому. И тут ударил первый снаряд как раз по поликлинике, который там стоит сбоку, за форой. Потом второй снаряд ударил сразу же по ЖЭКу. Меня там чуть с ног не сбило. Я развернулся и назад сюда. Потом закрыл калитку, вошел во двор. Уже открыл погреб, думал, тоже, не знаю. А там промчались два танка, поехали прямо. Там как раз баррикады, по-моему, стояли около... Наши стояли, украинцы. Ну и самое... И тут в нашу сторону поворачивает БМП, на нем сидели солдаты. Ну я так открыл погреб и тут слышу, мои ворота бац и упали. Они сквозь ворота эти проехали сюда ко мне. Ну я там внизу сидел. Потом они тут остановились, начали разговаривать. Один другому говорит, мол, вы давайте занимайте первый этаж, захватывайте, во второй, во в третий. Это, получается, была группа захвата. Это русские? Да, русские. Это 3 этажа вот этого дома имеется в виду? Да, вот этого вот самого дома. Потом мне вот самое, там на 4 этаже мой друг жил. И он как раз самое сказал, что самое, те вскрывали замки буквально считанные минуты. Там замки такие бронированные, как в сейфе. И те, не знаю, потом я ходил, смотрел, там как будто там ножом вскрывали эти двери. Все были покоцанные. Там каждый был 2 метра, наверное, ростом. Высокие очень. Здоровые были? Да. И вроде как эти самые чеченцы или кто они там, не знаю. Ну, потом я там сидел в погребе. Потом смотрю, кто-то с фонариками подходит к погребу. Я там внизу за перегородку стал, чтобы меня не было видно. Ну, и он вошел, так вниз не спускался, посмотрел, что там на лестнице у меня лежал мешок картошки, буряки, самое.
Он так фонариком осветил все вокруг, потом закрыл дверь и ушел. Если бы он спустился, я не знаю, что бы со мной было, поэтому... Потом я там просидел, не знаю, часа, не знаю, может быть, 1,5 или 2 часа просидел в погребе. Машины здесь стояли во дворе. Ты лучше расскажи, как... Потом ко мне пришел еще один друг, и он начал стучаться в двери. Тогда я только вышел с погреба и сказал, что ты стучишься, тут эти русские приехали. Тут говорит, никого нету. Машины здесь стояли у меня прямо во дворе. 3 штуки. БМП эти стояли. Ага. Танк, как у тебя Я потом собрал там некоторые вещи свои, и вместе с ним ушел к нему. Вон те красные дома стоят вдалеке. Вот там вот самом в погребе, там у него, в подвале у него просидел до утра. Это было 24-го все. Да, это было 24-25. И потом мы утром сюда пришли, а когда я сам подходила к дому, я насчитал тут 13 этих самых БМПшек, вот так вот стояли вдоль улицы вокруг моего дома. Солдат русских не было, не видно, никого. Одни эти машины. Я тогда вошел в дом, там собрал еще какие вещи, документы забрал свои. И опять мы ушли, почти 2 дня просидели там, опять же, в подвале. Потом нас оттуда все-таки пришли солдаты и выгнали. Я думал, может, украинцы уже наконец вернулись. Они оказались русские. Они у нас забрали телефоны, побили их. И вывели на улицу. Мой телефон они что-то себе в карман засунули, а те побили. Нет у меня фонарика. Нету. И это самое... мы опять же вернулись сюда в дом, тут просидели 2 дня у меня в доме. Как раз тут, задняя стенка там отбита, свалилась. Ты снимала стенку? Не, я сейчас сниму. Это самое... Это как раз, по-видимому, тут БМП вот там остановилась у меня как раз сразу за домом. Под окном, представляешь? И 2 вот тут вот стояли. Прямо во двор заехали? Да, во дворе тут стояли. И потом я тут просидел у себя в доме, потом они тут развернулись и прямо через забор и выехали. То есть это повалили полностью ваш забор? Ну да. И выехали со двора, уехали. Ну и все, что тут сидели. А числа 14 или 13 я уже точно не помню. Они эвакуировались, приехали машины, они сели и уехали. Но я с друзьями остался здесь. Нас 4 было в подвале. То есть это вы месяц просидели в подвале? Да. А кушали что? То, что с собой, каждый поприносил с собой по несколько кульков продуктов из дома. Что смогли, так там поставалось еще. Русские, потом однажды видел здесь вроде киргизов, и все. Буряты тоже приезжали? Буряты это самое. А к вам в дом заходили они? Не, при мне не было, но зато дверь взломали. А вот этот дом, вы говорите, что он полностью вскрыт сейчас весь? Да, весь там полностью все двери взломаны, там ничего такого целого не осталось. В квартирах там все перевернуто, наверное, они там искали же. Не знаю, что они там искали, наверное, телефоны и что-то еще. Может, золото искали, не знаю. Потому что кто-то сказал, что вроде как у них была команда, мол, вскрывайте двери и берите все, что хотите. Вот они там, наверное, и хозяйничали. А во сколько вообще в подвале сидело месяц? Сколько у вас человек было? Так, где-то 32 человека было. Потом многие просто уехали числа 13 или 14. И мы тут сидели уже вместе, просто 4 нас тут осталось, потому что я уходить из дома не захотел, а те тоже не хотели покидать свои дома. Вот рядом. Так поэтому мы там в подвале сидели. У нас там электричества не было, и нам ничего не оставалось, как просто брать посреди большой комнаты, развести костер, там была вытяжка хорошая, и так, небольшой костерок. В подвале костер? В подвале. Небольшой костерок разожгли, там иногда, чтобы греться можно было. А как сидели вообще? Какое настроение было? Было страшно, тревожно? Да нет, не очень. Но какие мысли посещали вас? Поскорее бы все это кончилось. А дом у вас вообще сильно пострадал? Это окна вынесло после ударов? По-видимому. Вон тоже одно окно. А с той стороны тоже все окна побитые. Это там стенка перекосилась? Да, там полностью трещина пошла. Теперь разбирать всю стену надо и заново перекладывать. Не знаю как. То есть она вообще в воздухе висит? Да. Это танк парковался.
А, вы думаете, это въехала просто машина? Ну да. Тут как раз там танк стоял в этом месте. Дело в том, что там сидели же эти беженцы, они постоянно то с одной стороны заедут, начинают стрелять, то с другой стороны заедут, начинают стрелять. То есть, получается, они прикрывались теми людьми, которые сидят тут, в подвалах. То есть русские прикрывались гражданскими? Ну, получается так. А что же самое? Потом, когда здесь уже почти никого не было, они все куда-то ушли куда-то вот, в ту сторону. Там стояли уже, стреляли оттуда. Потому что здесь уже прикрываться неким. И это самое, пустой дом, и в подвалах никого нету. Так они поуезжали отсюда. Скажите, а у вас сейчас что, электричество, вода, что есть? Нету ничего. А воду... Воду обещали, вроде бы говорили, что может быть через неделю починят там компрессор или что они там чинят. И пустят. А пока ходим за водой в сельсовет. Сейчас вроде начинает теплеть, так я уже перебрал сюда. Одно окно заделал клеенкой, сейчас завтра буду второе окно заделывать. Печки дровяной нет у вас? Нету. Не сильно не мерзнете? Да нет, нормально. А вы где были во время боевых действий активных? Дома там. Я боялась на улицу вылезти. К вам не заходили орки домой? Заходили, Серьезно? да, А вы с кем дома находились в это время? сама. И что они говорили? Они с автоматами были. Ничего, спросили, что я здесь делаю. Я говорю, живу я тут. И что потом? Ну, ничего, посидели, посмотрели, да пошли. Ну, это говорят, что вот там где-то в районе озера, вот там вот много людей расстреляли. Гражданских? И гражданских, и таких, не знаю. Я туда не ходил еще ни разу, поэтому не знаю. Там много домов просто перестали существовать, потому что их там разбомбило основательно. А что дальше вообще думаете делать? Ну что, будем восстанавливаться потихоньку, а там уже будет видно, что дальше. Даже я не знаю, с чего начинать. Завтра буду заниматься уборкой и все остальное. Так вот это ваш вход в квартиру, вы вот так вот заходите? Да. Тут дверь я сейчас временно забью, чтобы ее не трогали. А какие-то же звери у вас, собаки, кошки есть? Была собака, но она вот там как раз мы когда там внутри произошел взрыв, собака испугалась и убежала в дальнюю комнату. Я ее найти не смог. Она там таки погибла. Так и не нашли, да? Не. Тут... Стояли, стреляли, как хотели. Это вы их сюда сложили? Да я вот тут просто сгребал мусор и вот это вот лежит в кучу. Так вот это от удара посекло, так ворота пробило? Да. А Гражданский. там снаряд лежал. Видел? Большой? Да. Не, большой Вот я не такой. видел. И сейчас он там есть? Да. Не, я не видел. Сейчас гляну. Как сейчас у вас настроение? Ну, облегчение почувствовали, когда орки ушли? Конечно. Конечно, что там говорить. Хоть спать стали спокойно. Ну все, спасибо, так хорошо еще. О, да дед вон ноет, пиво хочет. Пожалуйста. Здесь в подвале жили, сначала человек жил, ему то ли ногу сломали, то ли прострелили ногу, то есть судьба его неизвестна, это его дом. Где он сейчас, непонятно. Русские потом там жили, и вот смотрите, вот табуретка, она держит дверь, как видите, да? Посмотрите, что там висит. Ты ж, бля. А, снаряд. Вон, смотри, прямо снаряд Покажи. висит. Вот, видите, Вот растяжка снаряд. идет к этой двери. Я просто поднимался наверх уже. Потом, когда спускался на низ, я ее увидел. Как-то так. То есть вот эта вот дверь, если ее дернуть... Табуретка висит, чуть-чуть выше, поднимись, увидишь. Ага. Видишь, как табуретка стоит, держит дверь. Да, вот. Получается, табуретка придерживает эту дверь. Если зацепить головой табуретку, Да. то сработает растяжка. Вот она идет. И дальше идет мина. Так а снаряд сдетонирует от удара о пол? Смотри, на снаряде накручен, он сам держит его, и его концевик накручен. То есть, скорее всего, что срывается концевик, он падает и детонирует. Понял, типа? А сколько это серьезный снаряд? Это фугасный снаряд артиллерийский, Тут 120-ка или Полхаты 100-ка. разнесет? Ну, все полностью может разнести. Это ж фугас, он горит. Типа, это не просто взрыв, а как бы, ну, горит. Все полностью. Пацаны, попал снаряд, непонятно, взорванный он или нет, гляньте, но торчит только хвостик
и внутри целиком его тело, значит, находится. Его военные пометили флажком, но в каком он состоянии, непонятно. Тут отгородили, типа, чтобы никто не подходил. Но гляньте, все по контуру посечено целиком. И вот там вот стенка целиком до горизонта, все посечено. Реально выглядит дико. Их здесь куча, гляньте, вот тут видно немножко лучше тело снаряда. Вот он, встрявший опять-таки под асфальт. И здесь его совершенно не видно. И вот, кстати, я нашел нос от ракеты. Видите? Пацаны, здесь попало снарядом в гражданскую машину. И посмотрите, я офигевший, что стекло поплавилось. Я никогда не видел, какая температура, что стекло разбилось и полностью потекло. Там, якщо побачиш, вражеська машина, грузовик, їхав в фору, питався щось зробити. Смотрите, пацаки, вот это такой разваленный мостик. Проезжают здесь люди аккуратно по очереди, пропускают друг друга. Смотрите, здесь вообще воронка лютая, там снизу речка. Вот так вот мы едем. И это 10 километров от Киева. Пацаны, здесь вот упал снаряд, и памятник советскому солдату целенаправленно развалили орки с автомата. Смотрите, вот так вот проходила пуля. Фум. Расфигачили полностью солдата. Гляньте. И вот отверстия видны еще здесь, на гранитной плитке. Абсолютно беспощадно боролись с памятниками. Нахер вы пришли нас защищать? Мы на своей земле, блядь. Кого они защищают? Кого? Сестренка, я верю, все, что стреляют, но это нацисты, одеты в русские одежды, и стреляют по людям. Люба, и больше мне такое не говори. Вообще не звони тогда, блядь. Понял? Гей, українці, брати мої, не діждетесь волі від панів. Скидайте з себе в богедронтя, та гніву запаліть багаття, бо ви ж онуки славних козаків.